Середу, 27 листопада, під час роботи чергової сорокової сесії Жовтоводської міської ради генеральний директор ДПС ГЗК Олександр Сорокін доповів про роботу комбіната. Нагадаємо, що на минулій сесії депутати від КПУ виступили з пропозицією запросити до слова директора комбінату для роз'яснення громаді про стан справ на підприємстві. Зараз Я придославлю слово директору комбінату. Поскольку мы с прошлой сессии с вами приняли протокольные решения вот, о положении на комбинате, там, о будущем, о перспективах, он расскажет. Добрый день. Ну, что касается Восточного ГОКа, мне, в принципе, не совсем понятно, Анатолий Владимирович, в какой связи столь повышенный интерес именно от вот этого предприятия, потому что на самом деле есть предприятия в городе, экономика которых вообще не выдерживает критики, значит, где низкие заработные платы и все такое прочее. Я так понимаю, что в определенной степени этот вопрос вызван проблемами с укладаниями угоды на реализацию продукции, которые имели место значит, в конце третьего квартала. Может быть, поэтому. Но, тем не менее, раз вопрос возник, я коротко доложу ситуацию. Значит, горно комбинат работает. По показателям, я, очевидно, буду оперировать уже не отчетными цифрами, а ожидаемыми, потому что мы уже как бы имеем информацию, как мы выходим на итоги 2013 года. То есть мы проходим, значит, у нас в планах с учетом декабря месяца горнопроходческие работы выполнить в объеме 16 километров, значит, скважины буровые 264 километра гидрозакладочные работы 370 тысяч кубов. Выпуск уранового концентрата мы планируем произвести на уровне прошлого года. К сожалению, мы не нарастили объемы, но сейчас мы преследуем задачу хотя бы не уменьшить объем производства по сравнению с прошлым годом. Что касается значит, серной кислоты, то мы произведем на уровне прошлого года. Но, одним словом, показатели выглядят именно так, как я доложил. По финансовым показателям объем производства составил 1 миллиард 334 миллиона гривен. А доход от реализации миллиард триста Никаких движений по снижению численности и сокращению мы не предпринимали и не планируем предпринимать. Что касается увеличения численности, то по-прежнему она предполагается, но предполагается преимущественно по Новоконстантиновской площадке. То есть у нас три шахты, все три шахты работают, в работе находится сейчас. Работает гидрометаллургический завод, работает сернокислотный завод, одним словом, Ничто не простает, все находится в работе. На самом деле проблемы бывают, как у любого предприятия. В частности, хотел бы доложить, у нас был проблемный октябрь месяц. Это из-за того, что предприятия Фиртыша химическое производство остановились, там Северодонецкий, Черкасские химзаводы, ну в частности, Северодонецкий. До речи 9 тысяч человек. Значит, не работает уже несколько месяцев и работать не будет до весны. Там мы оттуда получали бикарбонат аммония, это явилось проблемой определенной в обеспечении производства. То есть вынужденный перерыв возник, значит, искали везде, нашли в России, в Заурале, производителя подобного вида продукта, есть еще в Китае, в Узбекистане. Но, одним словом, такого рода проблемы возникали, связанные даже с приостановкой завода. Но, в целом, эта проблема решена, и производство сейчас работает. По социальному блоку могу привести несколько цифр значит, на развитие социальной сферы мы направили в настоящее время порядка 19 миллионов гривен. Это содержание объектов социальной сферы. Это в этом году. Правкому перечислено на культурно-оздоровительную и спортивно-оздоровительную работу 10 миллионов гривен. Но, к слову сказать, в прошлом году это было 8,4 миллионов. На социальные э, всякого рода льготы предусмотрено коллективным договором 32 миллиона гривен. Всего на социальное развитие направлено 62 миллиона гривен. Что касается планов, то э, в планах э, у предприятия э, по 2014 году это увеличение объемов производства и объемов реализации. Мы работаем сейчас над этими проектами. По договорной работе вы знаете, что у нас ключевая организация, наш партнер основной ⁇ это Наэкоэнергатом. Хочу успокоить всех, значит, и беспокойных вот товарищей из блока коммунистов, значит, дополнительная угода на этот год подписана, и мы работаем в рамках этой угоды по реализации уранового концентрата. Что касается 2014 года и перспективы, недавно был пленум, вернее, коллегия Министерства энергетики и угольной промышленности проводил наш министр Эдуард Ставицкий, значит, коллегия выписала решение заключить долгосрочный договор до 2020 года между ВОЗГОКом и НЭКом, и Сейчас идет наработка этого документа. То есть, на самом деле, я просто хотел сказать, ситуация, конечно же, не беспроблемная. Я повторюсь, как у любого предприятия, эпизодически возникают те или иные производственные, организационные, финансовые проблемы. Особенно, значит, задержки в платежах имеют место со стороны, допустим, того же НЭК «Энергоатома». В частности, задолженность «Наэко» перед Возгоком, она поддерживается на системном уровне порядка 45-50 миллионов гривен. То есть, каждый месяц мы заканчиваем именно примерно с такой задолженностью «Наэко» перед нами. Но, тем не менее, заработная плата у нас выплачивается своевременно, задолженности по заработной плате нет, задолженности значит, перед бюджетом нет. И более того, по бюджетным платежам особенно остановлюсь. Я называю цифры конкретные. За 10 месяцев в целом по комбинату прошлого года было начислено налогом 289 миллионов гривен, в этом году 340 миллионов гривен. То есть объем налога у нас вырос на 18%. Но ну, в значительной степени, правда, это произошло у нас а, по а, державному бюджету. То есть там у нас был 101 миллион гривен, фактически 147 миллионов в, гривен, э, э, в прошлом году, в этом году 147 миллионов гривен. Э, по месовому бюджету, э, э, значит, в прошлом году мы начислили 47 миллионов гривен, в этом году 52 миллиона. Это в целом по комбинату. По Днепропетровской площадке, если то по местному бюджету в минулому росту было 19,9 миллионов, в этом году 21 миллион гривен. Ну, не такой радикальный рост, всего на всего 106%, но тем не менее это имеет место. Поэтому, в принципе, как бы основные показатели я вам доложил. Перспективу обозначил, то есть мы понимаем, как будем развиваться. Разумеется, есть проблемы с финансовыми ресурсами. Конечно же, предприятие нуждается в инвестиционных ресурсах, ведем переговоры с банками, значит, и есть надежда, и мы рассчитываем на то, что необходимые ресурсы мы все-таки привлечем. Но прежде всего для развития Новоконстантиновки, для реконструкции и модернизации гидрометаллургического завода и хвостохранилище развития. То есть, ключевые вот эти вот вопросы, они находятся у нас в зоне внимания, и будем их решать. Тема бюджета, то, что беспокоит, тема бюджета города, она, естественно, значит, состоит... Уважаемые коммунисты, уважаемые коммунисты, ну вы же задавали вопрос, вы же вытащили меня на трибуну. Послушайте, по крайней мере. Действительно, бюджет города, он в значительной степени формируется за счет подоходного налога. Поэтому позанимаемся этим вопросом, конечно же. Очевидно, мне самому это стало интересно, Татьяна Алексеевна, значит, каким образом это формируется и почему, собственно, все фокусируется исключительно на Восточном ГОКе. Есть предприятия, которые платят заработную плату существенно меньше, чем Восточный горно обогатительный комбинат. Почему? Есть предприятия, которые назвитуют взагали, работают у нас на территории желтых вод. Почему? Где эти деньги? Поэтому вопросов на самом деле много. Что касается вашего вопроса, то в целом на комбинате работает значит, 7,5 тысяч человек, желтоводская площадка 3,200, 3,250. Средняя заработная плата в целом по комбинату, опять-таки я называю цифру, 4,300, но в значительной степени более высокооплачиваемая категория, она, разумеется, на шахтах работает, это Кировоградская область. Значит, Днепропетровская площадка это 3,550, такой вот уровень заработной платы. Что касается повышения, то я хочу сказать следующее. Это, ну, Анатолий Владимирович хорошо это знает, и вы, по сути дела, слышали это от меня. В силу того, что на Энергатом отказался значит, от эскалации цены, то мы в этом году работали значит, на условиях ценовых прошлого года. То есть это как бы существенно значит, наши финансовые возможности ограничило. Поэтому в части повышения заработной платы я, например, другого источника, кроме как увеличения объема производства и как следствие реализации, не вижу. Мы работаем над этими проектами. Надежда, конечно же, есть. И, конечно же, мы как бы в своих планах, значит, мы планируем к этому вопросу подойти тоже. Но еще раз я повторяю, после того, когда мы решим те задачи, связанные с увеличением объема производства и реализацией нашей продукции на экоэнергатном, вот такие как бы, понимания, как это сделать, у нас есть. Удастся это произвести в первом-втором квартале следующего года? Будем заниматься.